Андрей, Андрей, здравствуйте. Как у вас дела? дела. И... Да, плоховато дела. Знаете, есть люди, которые чувствуют себя очень плохо, когда другому хорошо. Андрей, а знаете, вот у меня вопрос. Люди просто не хотят воевать, но при этом хотят, чтобы Украина победила. Или на самом деле действительно уже хотят, чтобы. Уже... Да пусть уже придут русские, и мы будем нормально жить. Сами придумали? Да, с этим большая сложность, потому что на самом деле очень большая доля людей, которые не хотят как раз этого. Не хотят по-поганому, будет дуже по-поганому. В любом случае, так сказать, надеюсь, так сказать, дойдем до куда наметили. Сейчас я тебе устрою встречу в родной гавани. Вот эти люди, интересно, выйдут ли они нам на встречу, помогут ли, и так далее. Хочем мы показать... <пих> вот так. <volumes shake> э, нет, не выйду. Нет, конечно. Конечно, нет. Вот oh, спасибо от души, мыслитель. А без тебя б я не догадался. Неважно, мы придем, они подстроятся. Ты красивая девочка везде, умна, местами, фигуриста. О, то геть Что за чертовщина? Ведьма ведьму ведьмак. Сегодня мы с вами собрались, чтобы через Россию сделать благополучным всю землю. Мы уважаем нашего президента, и человек силы не может не уважать ту власть, которая присутствует. Когда же он помрет? Скоро, компадре. Скоро. Величие России и грановав России на пятах истоком станет сила нашей ведовская, империи сильнейших ведьм благостных, что оживит и подымет всю землю. Все дуже скоро перетворится на миф. Дух Сталина, приди со мной поговори. Дух Сталина, приди со мной поговори. Иосиф Виссарионович, вы здесь? А здесь страх, бах, Вася. Интересно, откуда? Я сам из Америки. Знаете, я сам шутник. И я своими глазами могу сказать, что я видел там. Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потроешь, это совсем другое. Что там типа свобода, но э, мне больше нравится тут жить. Не поняла. А как это? У меня двойное гражданство, и у меня есть полная свобода в полном смысле этого слова. Как у тебя все просто! В основном из-за Владимира Владимировича. То, что он сделал из России. А что, например? Были тут в 90-е годы. Так он это был! Он сделал то, что было в 90-е. И что же это за ноу-хау такое? То есть то, что есть сейчас. Ежели человек ученый, так ему уже свет переворачивается вверх ногами. Пардон, вверх дыбом. А, то, что сейчас тут качество жизни выше, чем в Америке, и то, что мы сейчас а, побеждаем весь а, западный мир. Я, Я не понимаю, целью... так мы победили Забывайте. или мы Забывайте. обосрались? Жизнь продолжается. И, как показали эти два года, нас ничего не остановит. Ни мопеды, ни кинжалы. И даже если нам отключат электрику, газ, воду, в наших окнах никогда... Не згасне світло. Впевнений, ми все подолаємо. Віримо, донатимо, наближаємо День нашої перемоги, День нашої свободи.